Наличие множественных острых углов, как, например, в моем образе, говорит о моем непостоянстве, нестабильности. Я могу менять свое мнение через каждые 5 минут. Поэтому на серьезное собеседование лучше не надевать. Четкая прямоугольная форма говорит о стабильности и уверенности в завтрашнем дне. Это образ политиков, бизнеса и всех людей из профессиональной сферы, которые обещают стабильность. Не могу не сказать пару слов о модели, которая на мне. Это находка стилиста, гениальное изобретение дизайнера. На самом деле это ваше вложение, не побоюсь этого слова, на всю жизнь. Она вне времени, она вне возраста. Можете приходить в Роксан, их осталось всего 3 размера, потому что я ее заберу.